Ми знову звертали долучись пабу для того, щоб е, побувати на презентації оновлого меню цього пабу. Меняли меню в этом заведении сделали немножко более современное. Конечно, то было очень хорошее привычное традиционное, всем нравилось, все хорошо. Но я думаю, все-таки время идет, пора чуть-чуть меняться. Мы не сильно далеко ушли. Все-таки блюда будут сытные, простые, понятные. Я думаю, это основа любой кухни. Сегодня что мы представим вам, какие новинки, ну, допустим, чуть-чуть обновления. Это там будет салатик, салат-гриль. То есть это овощи и мясо, приготовленное на гриле, и немножко легкого салата еще там дается. Я думаю, это снова же сочетание и более интересной подачи, и в то же время и легко, и сытно. Следующее будет это бургеры. Бургеры тоже традиционная, понятная еда, уже мы привыкли. Ну, по Макдональдсам я думаю, наш все-таки бургеры будут отличаться от Макдональдса немножко. Первое и самое важное отличие мы не делаем так как во всем мире котлеты. Мы делаем просто натуральное мясо. Следующее фахитос. Немножко пошли на экзотику, но я думаю тоже, почему бы нет, фахитос известное во всем мире блюдо. Напомню вам, что это такое. Снова же, не берем того, что есть на самом деле там в э, настоящий фахитос. Настоящий э, фахитос, э, так же, как и настоящие суши, надо есть на родине. Да? Мы все-таки адаптируем, мы живем в Украине, мы должны все это, я думаю, адаптировать в меняемом, конечно, в пределах. Мы передаем атмосферу, настроение, то мы все-таки делаем для наших людей. И должно оно быть понятно. Фахитосы мы делаем из курицы, овощей, соус на основе натуральных помидоров. Он вкусный, сочный, острый, с чесноком, с, красным перцем. Попробуйте, я думаю, подается на горячих сковородочках. Делаем хлеб свой тоже. И следующее, это, конечно, я думаю, основа, основ нашего нового меню заведения, это все-таки мангал. Мангал, который находится в помещении, Мимо него нельзя было пройти. Вот пока и все. Может, есть какие-то вопросы, спрашиваете? Да. Ну, меня интересует, насколько вы используете специи в вашей кухне? Да, тоже. Смотрите, хороший вопрос. Специи я очень люблю. Специи, приправы, все. Но я думаю, что с этим надо все-таки грамотно, умеренно все-таки работать. Проблема, особенно начинающих поваров, это неумеренное и неправильное 100%. использование специй. Вы все меню намагалась сделать пить пивом? <связь> основа? не совсем. пиво, конечно, основа, да. В первую очередь пиво, но в то же время, чтобы человек, который не пьет пиво, я думаю, что мог бы прийти, перекусить, да, и, нормально посидеть в обществе и в компании. Как тебе эти стравы, которые мы спробовали у виконанні Юрия Хазипова, шеф кухаря Лучис Пабло? Думаю, перед всем, нужно начать с того, что, безусловно, повинна выиграть кухня в целом Закладу паблучість, тому що е, я такого не бачу. Сьогодні відбувся такий симбіоз е, застосувалися кухні різних народів. Ми сьогодні пригадували, що що таке суміш німецької американської кухні, коли мова йшла про бургер, ми скуштували е, фахітос, та доволі екзотичну страву з не менш екзотичної країни. Ото Світлано, яка страва мол, з тих, які сьогодні приготував Юрій Хазіпов, шахухар «Лучість» пабу. Найбільш смакувала до чого душа лягла. Я хочу сказати, перш за все, що Юрій Хазіпов це нереальний шеф-кухар, взагалі свою енергетику зарядив всіх нас на цій дегустації. Я перебуваю зараз під враженням і від нього самого від розмови безпосередньо, і від стравики він нам запропонував. Ну, найбільше мене вразила це скумбрія. Вона просто божественна тане, просто в роті хочеться їсти побільше, і тим більше ти знаєш, що і на фігуру це не впливає абсолютно. Яка страва тобі особисто сподобалася? Яка смакувала? До чого тобі душа лежить? Е, мені сподобалися е, практично всі, спра, всі страви. Е, і, і, копчена риба, е, і печена риба, і взагалі все, що було печене, фактично е, воно є і корисне, і дуже смачне, і поживне, і, ну як би сказати, оригінальне.